Здравствуйте, уважаемые друзья! Вы на канале Market Камин. Сегодня у нас еще один замечательный камин, который называется Logos в современном стиле, хай-тековский стиль. Изюминка данного камина являются вот такие вот проставочки по бокам, да, спереди, боков. Вот. Камины эти бывают по размерам от 90 сантиметров до циклопических там 3 метров. На нашем сайте все это можете посмотреть. Прямо набираете в поиске товаров Logos, по-русски Logos, и найти. И все там вам выдает. Бывают камины, бывают комоды. На такой вот у нас уже обзор был. На такой вот комод с выдвижными ящиками. Бывают шкафы, бывают целые гарнитуры. Бывает с открывающимися дверками, как здесь. Бывает без дверок, да. От нажатия здесь в данном случае все работает. Вот так это выглядит. Этот камин шириной 1,30 м, высотой 60 сантиметров, глубиной 40 сантиметров. Такой вот камин можно использовать как подставка под телевизор. Внутри имеется полочка. Здесь камин у нас покрыт белой эмалью. А вы можете заказать любой цвет. Можно заказать со шпоном, будет белый дуб. Можете заказать слоновую кость. Ну, в общем, любой цвет, который захотите. Можете выбрать любой другой цвет от камина на нашем сайте, от любого другого. Либо прислать свою мебель, либо прислать номер эмали по каталогу RAL. Мы с вами обсудим и сделаем. Здесь установлен очаг 26 дюймов. Никак не хочет фокусироваться. Вот. Как вы слышите, с потрескиванием дровишек. Очень неплохое потрескивание. Действительно неплохое. На многих очагов оно жутко нервирует. Прям неадекватный треск. Здесь действительно похож на потрескивание. В комплекте идет вот такой вот пультик. Можно звук выключать. Можно регулировать яркость. Пожалуйста. Так. Можно регулировать скорость горения. Вот, ярко разгорелось, потише. Значит, есть таймер на отключение. В декоративном режиме очаг электричество практически не потребляет. Все работает на светодиодах. Есть функция обогрева. В межсезонье очень хорошо они выручают. Греют они хорошо. Но это не обогреватель. Иногда звонят с вопросом, а можно ли греться, а можно ли греть дачу зимой, а можно ли жарить картошку. Да? Так вот, дорогие друзья, это предмет для того, чтобы радовать глаз. Да? То есть это красивая вещь. Греть она может, но не надо обогревом злоупотреблять. Для обогрева существует конвектор, масляный обогреватель за 3000. Для того, чтобы жарить картошку, есть примус, плитка и так далее. Это вещь дизайнерская, интерьерная. Главная ее задача, да, приносить удовольствие. Функция обогрева второстепенная, злоупотреблять ей не надо, она выручает. Можно на несколько часов включать в день, но это не та история, чтобы там привозить этот камин на дачу, на неотапливаемую, и, значит, в сентябре включить и в мае выключить. Он для этого не годится, есть более экономичные приборы для этого. Вот такой вот замечательный сегодня у нас камин. Кому понравился, звоните, привезем. Кто хочет другой вариант, звоните, сделаем. Не забудьте подписаться. Подписчиков мы очень любим. Не забудьте поставить лайк. Ждем ваши заказы.